прекрасном и большом жителей так много. Все творение его прославляет Бога. Вот акула пронеслась, страшная такая, а касатка проплыла, плавником качая. Это вот морской конек, ну а здесь корова, вот тельщик, а конек зажигает снова. Мчится рыба сюда. С рыбою, пилою, прячьтесь быстро. Кто куда? В тину с головою. Это добрый великан. Он китом зовется. Посмотри, какой фонтан. И водичка льется. Вот медуза приплыла в гости к осьминогу. Краба тоже позвала в дальнюю дорогу. Здесь морская черепаха, панцирь крепкая рубаха, разгоняет всех медуз, пробуя одну на вкус. Скатывался под песок, долго отдыхает, а над ним его дружок. Тихо проплывает, очень дружат с детворой добрые дельфины. Можно трогать их рукой и погладить спины. Чудес бывает в мире много, ведь все живое славит Бога. Мы будем во вере возрастать и тоже Бога прославлять. Аминь. Слава Богу!